Начнем мы с социальных сетей. По работе в социальных сетях я буду учить только этому. Как поставить пост в социальной сети, что для этого нужно, чтобы поставить пост в социальной сети, и где надо держать наш пост, чтобы не искать постоянно, чтобы поставить пост себе на страничку, идут к соседу, берут пост у него и ставят себе на страничку. Мы же начнем с самого малого, сделаем папочку у себя на рабочем столе, где мы будем держать наши посты, то есть не наши посты, а наши тексты постов. Там же в этой папочке у нас будут картиночки, наши ссылочки, все то, что необходимо нам для проекта. Я вам покажу сначала, как у меня выглядит папочка с рабочими текстами и с картинками. Вот захожу на рабочий стол, значит, и вот открываю свою папку. Моя папка, самая, да, в которой у меня все мои проекты, где я когда-то был в них, самое, да, там, это есть у меня папочка, где в этой папке я храню фотографии свои, вещи. Фотографии есть меньше размером, есть побольше размером. Ведь иногда требуется в один проект фотографию поменьше размером, в другой проект фотографию побольше размером, где-то дать скрин паспорта, скрин фотографии. Естественно, у меня есть картинки, уже приготовленные картинки, ну, на все случаи жизни картинки, самые там, вон, море, горы, там самое, да, вот я открываю, которые иногда использую. А также у меня есть чистая шаблон, проект шаблонов, да, чтобы вот так вот каждый раз не делать папочки, потому что папочки, они считают, что все одинаковые, шаблоны для письма тоже все одинаковые. Просто копирую вот эту папочку, допустим, самое, да, скопирую, вставляю вот сюда, вставить, переименовываю ее, 46. Самое, да, и она у меня становится уже как под эту самую, да, и я ее уже делаю под себя, пишу там, какое мне надо название проекта, там или еще что-то, да, и переделаю под себя эту папочку. Значит, также мы сейчас с вами зайдем на рабочий стол, создаем на рабочем столе папочку. Нажмите на монитор правой кнопочкой мышки, потом наведите «Создать» и нажмите на папочку. Эту папочку надо нам как-то обозвать. Моя папка. Папочку мы на рабочем столе создали. Теперь мы эту папочку будем заполнять текстом. Пригласительный текст на наш проект, на котором мы работаем. Открываю текст. Сделать сопроводиловку, как я говорю, где у нас будет наш скайп, чтобы человек, когда прочитал вот нашу пост и понял, от кого мы самые, к кому прийти, наш скайп, желательно обзор, ролик, обзор нашего проекта, маркетинг нашего проекта. То есть маркетинг можно взять, зайдя к себе в кабинет. Только к себе в кабинет, а не где-то не у друзей, не у соседа. Потому что если вы возьмете маркетинг тот же от соседа, то и попадете к соседу. И также ссылку приглашения. И в папке мы создаем в папку документ Microsoft Word. Ну, у кого Microsoft Word нету, можете создать, туда поставить текстовый документ. Здесь мы этот документ переименовываем, делаем посты, открываем и вставляем. Друг от друга отделяем вот так вот самые посты, да. Что где брать? Skype мы каждый знаем у себя, да. Раз, и вставили сюда, да. Вот Skype уже у нас есть. Обзор ролика на YouTube. У меня обзор ролика есть, но я его пока ставить не буду. Мы сейчас возьмем и поставим ссылочку маркетинга. И чтобы поставить ссылочку маркетинга, надо зайти к себе на страничку. Заходим сюда. И вот мы берем маркетинг, и вот эту ссылочку сверху с браузерной строки, берем ссылочку, копируем самое, и идем снова к нам сюда, вставляем ссылочку маркетинга. Дальше что у нас идет? Дальше у нас идет реферальная ссылочка наша, да? Снова заходим в кабинет к себе. Так, и берем свою реферальную ссылочку. Вот она. Вот мы заполнили
заполнили, мы уже заполнили свой пост. В эту папочку нам еще надо добавить картиночки. Так, ладно, я вам картинки потом поставлю, скину в чат. Вот, мы набросали картинок. Что мы делаем дальше? Сейчас в современное время мы уже не ходим каждый друг за другом, но чтобы нам найти друг друга и пролайкать себе само, да, друг друга, поэтому мы делаем хэштег. Хэштег впереди нашего текста. Что такое хэштег? Это будет название нашего проекта, да, название нашего проекта, но оно спереди вот этот берем, копируем у ссылочки, вот эту копируем, да, вставляем вот сюда, в самом начале, потом впереди этого ставим курсорчик и нажимаем на Shift и нажимаем на цифру 3. И вот значок бемоль у нас выскакивает да? И когда мы ставим это в социальных сетях, у нас он вот этот проявляется, у нас становится активной, и при нажатии на него все наши посты будут в одном месте. Будет 10 человек, мы раскинем да, 10 постов у нас сразу будет тут, и мы только пройдемся и полайкаем. Это значит, у нас будет хэштег, а вот эти вот заработок, заработать, работа, бизнес, интернет, это у нас будет теги, по которым нас будут искать люди. Значит, я вам покажу сейчас, как сделать пост в социальной сети. Значит, мы копируем, зашли в контакт, заходим на свою страничку. На своей страничке у меня уже поставлен пост. Для того, чтобы поставить новый пост, надо этот пост нам открепить. Для чего мы закрепляем пост? Если мы пост не закрепим, то кто-то нам сюда открыточку или что-то поставит да, нас поздравить, и наш пост просто уйдет вниз. Кто-то еще одну открыточку поставит или еще что-то, да, напишет, и наш пост еще ниже уйдет, и в конце концов у нас его будет не видно. Вот для этого мы наш пост закрепляем. А сейчас я хочу поставить новый пост, поэтому мне надо открепить его. Вот, открепляем пост. Вот здесь открепление произошло, открепить, да, и ставим новый пост. И ждем. Мы ждем. У нас появляется вот такая сносочка такая да, наш вот подарок, 100 долларов, тут самое все, да. Вот эту картиночку при работе в социальных сетях нужно убирать. Если мы ее не уберем, то где-то после 5-7 картинки нам робот ВКонтакте даст нам замечание, предупредит нас, что вы робот. Хотя мы не робот, но он нам подумает, что мы робот, и нас предупредит, а потом забанит. Для этого мы что делаем? Берем и удаляем. Вот этот вот крестик нажимаем и удаляем. Но если мы так просто поставим, то у нас пост будет некрасивый. И поэтому нам надо сюда поставить картиночки, которые я уже дал. Нажимаем на фотоаппаратик, где у нас картиночки, в папке картиночки у нас, да. Смотрим, какую картиночку нам взять. Вот давай кораблик. Нажимаем на кораблик, открываем. И вот у нас стала картиночка. Поставилась картиночка. Кораблик. Нажимаем отправить. Обязательно нажимаем нравится и комментировать. Комментировать можно чего-то написать. Прямо со своего вот этого взять, скопировать здесь да, копировать и просто вставить сюда. Ставить, отправить. Все. Мы тоже сделали комментирование себе. Для начала просто поверьте в то, что все возможно. Это очень хороший комментарий. Но можно и по-другому. Но по-другому я на это покажу в другой раз. Дальше что мы делаем? Мы заходим, вот на эти 3 точки нажимаем, да? Вот 3 точки нажимаем. И делаем закрепление своей записи. Дальше что мы делаем? Нам надо с нашей странички сбросить пост нам в наш чат, да, взаимопиара. Для этого мы нажимаем на время, которое вот здесь у нас есть. Нажимаем на время. Вот наш пост. Он больше нигде нет, он только тут. И кто бы ни пришел по этой нашей ссылочке, он попадет вот сюда. Копировать. Идем к нам в чат. Идем к нам в чат.
самое, да, вот наш обучение взаимопиар чат, вставляем, пройдемся, лайкнем, и будет нормально. Как переносить картинки в папочку, я думаю, половина, наверное, умеют. А если половина не умеет, то, значит, стучитесь ко мне в Skype, и я вам покажу, как это картинки перенести в папку, и как папку заполнить еще другими текстами. Это мы с вами наладим. Кроме этого, то, что мы поставили пост на нашей страничке, мы сейчас еще установим пост у нас в группе. Для этого мы копируем прямо здесь же пост, самое, да, у себя этот пост копируем и идем в группу. У меня группы, набранные ВКонтакте, все группы у меня рабочие. То есть у меня нет таких групп, где нельзя делать рекламу. Я вам тоже советую, если вы будете работать, то не берите групп, в которых там рекламируют лекарства, там, одежду. Группы такие брать, открытые группы, где можно давать рекламу. То есть вот типа такой, самый хайп инвестиций, самый, да, тут 6 тысяч участников. Вот заходим сюда и добавляем. Все делается точно так же. Так, вот она у нас раскрылась. Точно так же убираем этот хвостик наш. Сюда вставляем свою фотографию, свою страничку. Мы уже, если будем вставлять картиночку, мы можем картиночку новую вставить, чтобы уже робот нас, не так уже нас он видел. Чем чаще картинки меняем, тем лучше. Значит, отправляем, делаем нравится, комментируем. Сейчас я покажу комментировать, как я комментирую. У меня уже приготовленные на моей страничке, на моей папочке, у меня приготовлены уже комментарии. Заранее я там приготовил их, все в рамочках красивых, они у меня все самое, да. И я их использую, ставлю. Значит, нажимаю на фотоаппарате, иду к себе в папочку, и картинки, комментарии у меня здесь, самое, да. Ну и любую беру самую, допустим, вот эту первый комментарий беру. Комментарии, как правило, подходят ко всем. Открываем и отправляем. И вот с правой стороны здесь есть маленькое сердечко, да, значит, нажали. Вот. Нравится обязательно. Ну и еще, если есть желание, можно взять и еще отправить. У кого-то, может быть, есть, или друзьям отправить там своим, да, вот это там самое, да, добавить еще кого там самое, да, вот, Галина там, ну и там немножко поспамить друзьям, поделиться. Здесь еще можно что сделать, если у вас есть группы самые, да, там или друзья-подписчики, или группы есть у вас какие-то, можно еще отправить в группу, ну еще можно в Твиттер отправить самое, и в Фейсбук. Твитните самое. Вот Твиттер отправляем сразу. Войти, написать твит. И в Facebook можно отправить. Наш. Вот. Сразу сколько мы отправили. Не выходя из своей комнаты. Да? Берем самое, вот здесь вот мы берем, нажимаем на 2 минуты, берем в строке браузера вот эту ссылочку, идем в чат самое, да. Вот еще что, некоторые путают, ребята, да, и берут ссылочку, не вот сюда не нажимая, а просто берут, и вот тут вот берут ссылочку, да. Эта же ссылочка будет не на наш пост, эта ссылочка будет на группу, вот, в которой группе мы сейчас делаем пост, эта ссылочка будет на эту группу. Зайдя по этой ссылочке групповой, мы просто не увидим наш пост. Не увидим. Он у нас уйдет куда-то 30-м или там, или еще каким-то, не знаю. Вот. А мы, когда, допустим, придем вот сюда, самое, да, поставили наш пост, кто-то там еще поставил, да, чтобы нам не искать, мы просто нажимаем вот сюда на хэштег. Вот. И видите, у нас что появилось? Вот первый наш, мой пост, потому что сейчас выставляю я посты, они здесь появились только мои. Вот я выставил, потом еще один пост выставили самое, да, там кто-то еще вот здесь выставил пост, Татьяна выставила самое, да, тут еще выставила, только кликайте, вот, все, все там наши посты есть, вот, все наши посты есть, вот, все,
со всех групп наши посты появились здесь. Другой раз приходится, что даже там по 30, а то и больше постов. И вот мы сейчас клацнули их все, допустим, нравится, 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 я, ты, он, она, все клацнули. И у нас они сразу же пошли, как бы обновились и пошли по нашим страничкам, да, к нашим друзьям и ко всем они пошли. В общем, охватываем аудиторию. Давайте домашнее задание, я вам сейчас такое дам. Сброшу тексты. Эти тексты вы заполните и попробуйте ВКонтакте сделать у себя на страничке первый свой пост. А ссылочку поста сбросите, у закрепленного поста, сбросите в чат за где мы сейчас будем работать. Кто не знает, зовут меня Виктор, фамилия моя Суетин, живу я в Сыктывкаре, это Коми АССР, да, бывшая Коми АССР. У нас здесь нефть, газ, уголь, живем как в Кувейте, только получаем как в Сыктывкаре.